Прошу коломок, депутат Ігор Іванович. Сергій Федорович, перш ніж ми почнемо говорити з порядок денний. я хотів би звернутися до вас з проханням ну, поставити питання і почти пам'ять на навчання людей, які загинули 22 січня. Гадаю, що це буде правильно, бо 30 жовтня 30 числа минулого року. Пам'ять погіршить в Києві на мене. Дякую. У кого з депутатів будуть. Прошу. Це трагедія, що люди погибнуть. Хто ви мовчають? Ще не треба ще не Про що, про що? Так, це трагедія для України, що люди Ну, Хто їх туди вивів? Хто їх туди дивив? Таких баранів не вимовчали. Ми їх не виводили. Потом все. Так, спасибо огромное. У кого из депутатов будут еще предложения по предложению, Игорь Ильич? Александр Ильич, прошу. Вы себя прилично ведите, если у вас тем более такое предложение. Давайте, у меня огромная просьба, и до того э, сложная. Все те, що відбувається сьогодні в державі, на вулиці Грушинська, на Майдані Незалежності, я думаю, що спокійних людей в нашому місті взагалі в державі немає. Ніхто з радістю не сприймає те, що відбувається. Але в той же час сьогодні тієї юридичної, скажімо, оцінки тому місцю тим злочином, що відбувається, ніхто не дав правової оцінки. Сьогодні в державі, в місті Лазаба, кожного дня. Або те резонансне вбистя, яке відбулося, відбувається трагедія на дорогах. Сьогодні немає рішення в державі про те, що е ми вшановуємо пам'ять людей, хвилиною мовчання загальнодержавному, на загальнодержавному рівні. Я хотів би, щоб місто Лазава, де закликаються, було достатньо стабільно розвивалося, щоб у кожного з нас платило розумів, не виводити людей до тієї. Період стабілізації, який розпочнеться, сподіваються, що розпочнеться держава. І я вношу пропозицію. Взагалі накласти в е, на будь-які політичні заяви в сесійній залі. Все, що може відбуватися поза межами цієї зали, це буде позиція чи групи, чи конкретно якоїсь особи. І не хотімо би, щоб сьогодні такі заяви ну, достатньо моральні, вони переносилися в якусь політичну площадку. Дякую все кто божая Верона прошло. Полностью поддерживаю позиции Александр Владимировича, хочу сказать, работая с молодежью, и на сегодняшний день я и к вам молодым меня обращаюсь, кто предложил это. На сегодняшний день я вчера разговаривала с мамой одного своего студента заочника который в Беркусе, который стоит там в этом. На сегодняшний день он лежит в больнице. С тяжелой травмой черепного мозга. Скажите, пожалуйста, мать не может ни о чем говорить. И она, э, я сейчас своего студента, я стану почтить память минутой молчания. А кто будет почтить память тех, которые стоят сейчас на страже? Вот безобразие. Вот, Развала зданий, захвата самовольных. Вот этих, какие деньги надо туда будет кинуть, чтобы эту брусчатку э, поместить? Это пойдут миллионы туда, я, я говорю, десятки миллионов. Это наши наших денег, это пенсионеров, это стипендии, это наши зарплаты. Поэтому, и если не дана еще юридическая оценка этим действиям, если они не признаны официально, что это в результате преступности, преступной деятельности этих людей, погибли эти люди, да, искренне жаль, у нас у каждого есть дети. Но тогда, товарищи, я также могу предложить и сказать, товарищи, весь город потрясло 31 декабря хоронили наших двух бывших студентов. Они, их не, он, лица остались на панели, где написано, мисси, наши миссии знали кожный краш и нас, автодорожные. Когда на Тарачевской трассе погибли, и в том числе погибли правоохранители в этом, этом, этом ДТП. Я тоже могу так сказать, давайте почтим память и все будет. Я лично поддерживаю, что давайте не будем дискутировать и переносить вот это, вот то, что на Майдане. Каждый сегодня, сколько людей здесь Каждый со своим мнением, со своими наклонностями а и все. Поэтому я полностью поддерживаю позицию того, что... Спасибо. Спасибо. Кому надо, пусть почтут. Память, Депутат и... спасибо вам. Прошу. сейчас их души больше нуждаются в молитве. Поэтому мы можем с вами заказать панихиду по поколении. Это будет, наверное, правильно. А память мы будем считать тогда, когда уже пройдет в течение времени. И эта память действительно будет признана. Спасибо огромное. Еще какие вопросы? Согласно регламенту, Ирич, слушай. Ну вы только мне не говорите, я, я вас умоляю. У нас есть регламент. Я говорю о моральной точке зрения. Простой вопрос. Встать, постоять минуту, почти память убитых людей. Уважаемые... Вы превращаете в огонь. Просто встать. Почему вам так сложно это сделать? Уважаемые коллеги, И продолжаем не нашу не работу согласно регламента Лазовского городского совета. Ставлю вопрос Коломака на голосование. Кто за то, чтобы поддержать его предложение, прошу проголосовать. Кто за? Против? воздержался. Спасибо, продолжаем нашу работу. Уважаемые коллеги, есть пропозиция проголосовать и порядок денный в целом.